вечеринка. Много гостей. Нужно поскорее найти выход. Твою же... Ты что там шумишь? Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Ты что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же... А что за черт?
А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. А, что за шум? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Толпаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.